Для расчета среднего значения в квадрате нам надо сосчитать среднее значение модуля скорости по факту распределения. Значит, здесь нам опять надо записать вот это распределение. Значит, распределение частиц по скоростям трехмерное. Это произведение константа на экспоненту синус такого это? квадрате, где предоставим разделить на два факта. В результате получаем среднее значение модуля скорости. Значит, это интеграл числителя разделить на интеграл знаменателя. Ну и теперь нам надо отдельно считать интеграл числителя и отдельный интеграл знаменателя. Ну и ситуация упрощается, потому что интеграл в у нас уже был рассчитан. Значит, интеграл в у нас э, в данном случае э, равняется в форме и альфа в третьей степени. Потому что здесь у нас интеграл по dvx, интеграл по dvy, интеграл по dvx. Ну, а интеграл числителя мы давайте обозначим по яйце. Значит, и Значит, это считаем, этот интеграл числителя. Значит, интеграл числителя, он считается перехожим в сферические координаты. Значит, мы здесь получаем интеграл от нуля до бесконечности, 4 π в квадрате dp умножить на v на v в степени минус в квадрате. Теперь после этого мы э, проводим следующую, следующую замену переменной. Значит, мы альфу умножить на v в квадрате обозначим за новую переменную кси. Ну и тогда 2 альфа на v на dv. Это у нас будет x. В результате получаем что рассматриваемый интеграл имеет следующий вид. Значит, интеграл от нуля до бесконечности 4π умножить на ψ разделить на альфа. Так, вместо v умножить на dv пишем dψ разделить на 2 альфа и остается у нас экспонент от минус ψ. Так, в результате у нас получается здесь ответ 2π разделить на альфа в квадрате. Вот у нас как раз среднее значение модуля скорости. Теперь будет рассчитываться. Среднее значение модуля скорости. Это у нас 2π разделить на альфа в квадрате. Разделить на π степени 3 вторых. Разделить на альфа в степени минус 3 вторых. Значит, ну и получается 2 разделить на 3 квадрат на квадратных, или 2 умножить на корень квадратный из 2 квадратных и делить на пиво. Значит, это у нас среднее значение от модуля области вымышленности. Теперь, чтобы рассчитать... Среднее значение у квадрате, мы можем заметить, что среднее от v в квадрате это среднее от в квадрат, плюс среднее от V y квадрат, плюс среднее значение dż в, квадрат, в квадрате, ну и среднее значение от в в квадрате у нас уже рассчитывалось Значит, это среднее значение оно ну, равняется у нас. Ну и поскольку координаты у него з х, з они у нас равноправны, то вот у нас получается среднее значение в квадрате это 3К разделить на t. Теперь отсюда можно находить, чему равняется дисперсия нового скорости. Это разность среднего квадрата и квадрата среднего. Вот. То есть у нас здесь получается 3КТ разделить на М минус. Значит, если мы квадрат здесь разведем, то получится вот, умножить на КТ разделить на π. То есть дисперсия скорости это скорость это 3 минус 8 разделить на π умножить на восемь разделить на три. Ну и теперь мы считаем относительную флуктуацию скорости. Значит, это квадратный корень из дисперсии разделить на среднее значение. То есть, что у нас здесь получается? Квадратный корень из плюс минус 8 разделить на π, разделить на э, э, 2, на корень из 2 разделить на π. Потому что вот эти вот квадратные корни из статы разделить на m, они у нас друг с другом сокращаются. Так, ну и получается корень квадратный из 3 разделить на 8 минус 1. Вот это и есть относительная ситуация для модуля. То есть вопрос по скорости тоже успешно разрешили.